За этими дверьми кипит студенческая жизнь. Совсем скоро, 14 марта, двери храма науки откроются и для абитуриентов. Мы напросились в гости немного раньше и накануне дня открытых дверей идем смотреть, как устроен университет. Путь каждого абитуриента начинается с приемной комиссии. Отправляемся туда и мы. Свою основную работу комиссия начнет лишь 10 июля. Но уже сейчас студенты и преподаватели юридической академии готовятся к наплыву поступающих. Почувствуем себя в шкуре абитуриентов и узнаем, на какие специальности мы можем поступить. В нашем университете осуществляется подготовка специалистов по четырем основным направлениям. Во-первых, это социология и политология. Во-вторых, это журналистика и связи с общественностью, рекламы и связи с общественностью. И, естественно, мы еще осуществляем подготовку традиционно юристов по программе подготовки правоведения, по специальности правоведения. О поступлении узнали, осталось выбрать научное направление. Начнем с правового. Это традиционное для академии направление включает в себя целых шесть факультетов. Сюда поступают абитуриенты, которые в будущем станут судьями, прокурорами, адвокатами или специалистами по международным отношениям. А на факультет гражданской хозяйственной юстиции могут попасть не только выпускники школ, но и люди с оконченным высшим образованием. Для них здесь открыты курсы арбитражных управляющих. Уникальность курсов состоит в том, что лекционные занятия для желающих стать, для лиц желающих стать арбитражными управляющими проводят доктора наук, доценты, которые и являются арбитражными управляющими и знают направление, которые необходимо для освоения этой специальности. По приказам мини Министерства юстиции есть ряд высших учебных заведений. Их достаточно немного, которые имеют право под, э, проводить такие курсы. Национальная университет Одесской юридической академии – один из таких вузов, единственный в Одессе. Уникальность вуза еще и в том, что здесь юристы могут участвовать в международных программах, бывать на стажировках за границей и консультироваться с зарубежными преподавателями прямо по скайпу из стен родной академии. Те, кого не привлекает судейская деятельность, могут выбрать политику. Студенты самостоятельно проводят социологические и политологические исследования и масштабные конференции, и даже путешествуют в высшие органы власти, например, в Кабинет министров и Верховную Раду Украины. Наши студенты, благодаря поддержке руководства и лично Сергея Васильевича Кивалова, имеют возможность, такую уникальную возможность, проходить практику в Верховной Раде Украины. И надо сказать, что лучшие студенты факультета ежегодно пользуются этой возможностью. И месяц проходят практику в стенах Верховной Рады Украины. Они смотрят, как принимаются законы, как работают наши депутаты для того, чтобы уже иметь не только знание, но и ясное понимание того, как в нашей стране делается политика. Ну и наконец, последнее направление обучения журналистика и пиар. Самый молодой факультет журналистики уже успел выделиться на фоне своих коллег. Здесь не просто учатся, а творят, снимают сюжеты, социальные и рекламные ролики, выпускают печатные материалы. А многие преподаватели факультета сами практикующие журналисты. Этот факультет собирает самых, мне кажется, творческих абитуриентов, которые становятся такими интересными студентами. Наш факультет очень активно развивается, и каждый месяц у нас происходят очень интересные события, очень интересные встречи. К нам приходят журналисты, журналисты у нас и работают, они уже у нас как дома. К нам стали недавно приходить и рекламисты, и пиарщики, потому что мы в этом году открыли на факультете новую специальность реклама и связи с общественностью. Теория – это, конечно, хорошо. А как насчет практики? С практикой у юридической академии проблем нет. Студенты-правоведы практикуются в Одесской юридической клинике. Общественный приемный, куда может прийти любой десит и получить бесплатную правовую помощь. Политологи проходят практику в органах власти и самостоятельно устраивают экзит полу на выборах. А вот юные студенты-журналисты знакомятся с профессией в городских СМИ и снимают ролики для конкурса социальной рекламы «Инший погляд». наконец, самая яркая часть университетской жизни – студенческие мероприятия. Недостатка в них студенты юридической академии не ощущают. Правком университета совместно со студенческим самоуправлением ежемесячно устраивают интересные мероприятия, как научного, так и развлекательного характера. Студенты успевают поучаствовать везде – от научных конференций и брейн-рингов до молодежных вечеринок и конкурсов красоты. С самых початков З їхнього життя в академії вони розуміють, що тут дійсно цікаво, тут є щось нове, щось яскраве, і вони хочуть долучитися до нашої організації. Крім того, такі, такі заходи вони виховують лідерів і під кінець їхнього навчання. это не только знающие юристы и фахівці, а это люди, которые могут знать спільну мову будь которые всегда знают свое место, которые развиваются каждый день и никогда не, не на достижении. Одесская юридическая академия – это не просто университет, это бренд, у которого теперь есть свои логотипы. Брендовую продукцию университета студенты разрабатывали сами и совсем недавно открыли киоск, где выставили вещи с символикой академии. Это действительно является первым в Украине студенческим магазином, именно символикой, который заведует наш студенческий совет. И полностью разработку всех до мелочей, от макетов до заказов, типографии, все разрабатывалось непосильным трудом студенческого совета Национального университета детской юридической академии. Такие вот у нас футболки. I am student, супермен, соответственно, и внизу небольшая подпись of National University of Odessa Law Academy. Также, ну, как уже потеплеет, я думаю, от такого плана у нас футболки женские. И наша фирменная разработка I Love Yurka. Такие замечательные блокноты здесь нашего университета. Полностью вся контактная информация. Здесь же также наши разработки. Тут мои знания. Это в основном берут как общая тетрадь на несколько предметов. И, можно сказать, моя гордость такие замечательные мы сделали кружки с гербом нашей академии и как символика моря. И солнечное мирное небо, которого нам так не хватает. Ну что ж, наша экскурсия подошла к концу. Основные аспекты университетской жизни мы показали, но поверьте, это далеко не все, что можно было рассказать о юридической академии. Приходите на день открытых дверей и убедитесь сами, это место, где стоит учиться. Вера Корольченко, Давид Подун, Виват Академия.